안녕하세요. 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. 저는 아나운서 원기범입니다. Здравствуйте все, с вами снова Сеул и MC всея Кореи Won Ki-bom. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사 상식, 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서 새롭게 알게 되는 프로그램입니다. Это Корос FM, и здесь мы слушаем ваши любимые кей-поп песни, слушаем корейские новости и пытаемся познакомиться поближе с культурой этой страны. 저희 프로그램을 애청해 주시는 여러분을 위해서 특별한 선물 이벤트를 마련했습니다. Как всегда, мы приготовили для вас подарки. 방송 뒷부분에 한반도 뉴스를 듣고 북한에 대한 여러분들의 느낌이나 소감, 기타 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주십시오. Как обычно, после финальной части нашей передачи оставляйте свои комментарии касательно прослушанных новостей в Фейсбуке или на наших страничках в YouTube и ждите подарки. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드리겠습니다. Среди лучших авторов мы выберем тех, кто получит от нас разнообразные подарки, включая последние диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 오늘도 함께할 제 짝은 올리십니다. С вами сегодня я, Олли, тоже. 함께하는 코러스 이야기, 먼저 K-팝으로 한국어를 배워보는 시간입니다. С вами снова Корос FM и первая часть нашей передачи, в которой мы слушаем ваши любимые кей-поп песни. 그동안 19곡의 최신 K-팝을 함께 배워봤지요. На данный момент мы послушали уже 19 различных песен. 지난 방송에 배워봤던 K-팝이 궁금하신 분들은 유튜브나 페이스북, VK를 통해서 지난 방송 들으시면 됩니다. Если вам интересно, какие песни были в прошлых наших передачах, обязательно находите прошлые выпуски на наших страничках в Фейсбуке или в Ютубе. 오늘 배워볼 노래는 바로 이 곡입니다. А сегодня вот эта песня. 모르겠지만 이상한 말 아냐 부담 없이 들어줘 지금 나는 내 제일 아름다운 건 너의 lady 널 향한 내 맘이 돈이면 아마 난 빌렸네 널 좋아해 멋지게 golden 프로포즈가 한 세레모니 정해보자 호칭 허니 말고 자기 어린 darling 나 간지럽네 상상해봐도 긴장돼 필요해 나눠봐고 덩치는 산만해도 네 앞에선 작아지네 Oh 내 맘 말까나 첫눈에 미끄러지듯이 falling in love 내 맘은 오진 범인인 건 너의 미모 질투의 여신도 내 심장에 떨리는 진도 치명적인 매력이 날 killing 섹시해 날 자극하는 hot chillin 오해하지마 나는 진짜 진심으로 채워줄게 너의 빈장 지금 나는 내 제일 아름다운 건 너의 lady baby 널 향한 내 맘이 돈이면 아마 난 빌렸네 널 좋아해 내가 불편하면 let me know 한 걸음 뒤로 가 단지 않은 사이로 기다릴 수 있어 너도 날 좋아할 것 같아 말해줘 지금 당장 만나 나 진심으로 내게 할 말이 있어 널 좋아해 내 맘을 믿어줘
좋아해. 오늘 배워볼 K-팝은 위너의 Really Real입니다. Сегодня мы слушаем песню группы Winner, которая называется Really Really. 이 노래 가사로 한국어를 배워보겠습니다. Давайте почитаем слова этой песни. 어디야? 집이야? 안 바쁨 나와봐. Где ты? Дома? Если не занята, выходи. 너네 집 앞이야. 너에게 하고픈 말이 있어. Я около твоего дома, мне есть что сказать тебе. 이걸 어떻게 말을 꺼내야 할진 모르겠지만 이상한 말 아니야. Не знаю, как такое говорить, но это не что-то странное. 부담 없이 들어줘. Необременительное даже. 지금 내 눈에 제일 아름다운 건 너야. Для меня сейчас самое красивое — это ты. 널 향한 내 마음이 돈이면 아마 난 빌리어네어. Если бы мои чувства измерялись в деньгах, я бы сейчас был миллиардером. 이거 무슨 말인지 이해했어요? 네. 너를 향한 나의 마음이 만약에 돈이라면 돈이라면? 나는 억만장자다. 네. 그런 얘기죠. 널 좋아해. Я тебя так люблю. 내 마음을 믿어줘. Поверь мне. 내 마음을 받아줘. Прими меня. 넌 나 어때? Как я тебе? 멋지게 꼬린 Хотелось бы красиво все это сделать. 프로포즈 같은 세리머니. Как в настоящей церемонии предложения, так скажем. 정해보자 호칭. Давай придумаем друг другу имена. 이건 Ласковые имена, имеется в виду. 남녀가 사귀게 되면 애칭으로 부르잖아요. 네. 예, 그런 호칭을 정해보자 Хучин есть 이겁니다. такое выражение. Это вот такие своего рода прозвища, которыми влюбленные друг друга называют. 사실 호칭이라는 말보다는 별명이나 별명, 애칭. 네, 예. 네. 이거 그 호칭도 일종의 이름이에요. name. 네. 허니 말고 Только не милашка. 자기 아님 darling. Не дорогой и не darling, как по-английски говорят. 낯 간지럽네. Это 상상해봐도. немножечко стыдно. 긴장돼. 필요해. A lot of alcohol. Я так нервничаю, мне, наверное, нужно много алкоголя. 긴장되니까 술 마셔야 돼. 필요하다. 이런 얘기예요. 덩치는 산만해도 내 앞에선 작아지네. Я такой большой парень, но перед тобой становлюсь маленьким мальчиком. 내 맘 알까나. Узнаешь ли ты мои истинные чувства? 첫눈에 미끄러지듯이 falling in love. Как будто поскользнувшись, я, так скажем, влюбился в тебя с первого взгляда. 내 마음을 훔친 범인인 건 바로 너. Ты украла мое сердце. 너의 미모 질투의 여신도. Твоей красоте позавидует даже богинь. 이런 걸 도치법이라고 하는데 여신도 너의 미모 질투해라고 해야 되는데 그걸 강조하기 위해서 주어를 뒤쪽으로 뺀 거죠. 네. 내 심장의 떨림은 진동. Мое сердце трепещет, словно как звук вибрации телефона имеется в виду здесь. 치명적인 매력이 날 킬링. Ты убиваешь меня своим шармом. 섹시해. 날 자극하는 핫 칠리. Дразнишь меня, как острый чили. 오해하지 마. Не пойми неправильно. 나는 진짜 진심으로 Я же со всей 채워줄게. ответственностью. 너의 빈 잔. Я наполню твой пустой стакан. Имеется в виду, жизнь твою наполню, да? 혹시라도 내가 불편하면 let me know. Если я доставляю тебе неудобства, дай мне знать. 한 걸음 뒤로 가. Я отступлю на шаг назад. 단지 아는 사이로 기다릴 수 있어. Вернусь к просто знакомому и буду ждать. 너도 나를 좋아할 것 같다 말해줘. Только скажи мне, что я тебе тоже нравлюсь. 지금 당장 만나. Давай встретимся прямо сейчас. 나 진심으로 내게 할 말이 있어. У меня правда есть что тебе сказать. 네. 자, 이 엄청. 노래 내용을 보면 낯간지럽죠. 네, 조금만. 이 남자가 한 여자한테 아주 엄청 흠뻑 빠졌어요. 빠졌어요. 엄청 받았어요. 완전히 반했죠. 완전. 위너는 대한민국 네. 4인조 보이그룹입니다. Так, Winner — это группа корейская, которая состоит из 4 участников. 원래는 5인조였는데 4인조로 재편이 됐죠. Их раньше было 5, но сейчас их стало 4. 위너라는 이름의 뜻처럼 진정성 있는 음악으로 가요계의 진정한 위너, 승자가 되겠다는 뜻이 담겨 있습니다. Смысл названия группы в том, что они вот, как и гласит, да, перевод их названия победители, станут победителем, так скажем, победят, будут главными, да, лидерами, так скажем, эстрады корейской. 오늘 배워보고 있는 Really Really는 지난 4월 4일 발매된 최신곡입니다. Это их последняя на данный момент, их новая песня, которая вышла 4 апреля этого года.
저 최근 일주일 동안 이 노래를 한 30번은 들은 것 같아요. 인기 많아요. 어디 가든지 이 노래 틀어줘요. Да, действительно, очень популярна сейчас эта песня везде, мне кажется, где сейчас не пойдешь в Корее, она, в принципе, играет и на улице, и где-то вот в помещениях тоже. 근데 이 가사가 그냥 노래로 들을 땐 really로 안 들려요. really 이렇게. Ну, немножечко вот так, да, слышится, когда песню слушаешь. 자, 가사에 나오는 단어들 좀 살펴볼까요? Так, давайте посмотрим, какие слова интересные здесь. 집, Дом. 바쁘다, Занятой. 이상한, Странный. 부담, Обуза какая-то. 돈, Деньги. 멋지게, Круто. То есть именно 호칭. так по-крутому. Имена, которые 호칭. придумают любимым. Мгм. 낯 간지럽다, Стыдно так, стрёмно. 덩치, Телосложение. 덩치가 크다 이런 말 하죠. 예. 치명적인, Фатальный, смертельный. 만나다. Встречаться. 네, 오늘 위너의 리얼리를 배워봤습니다. 네. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами снова Корос ФМ и говорим о Корее и России. 이번에는 한국과 러시아의 시사상식으로 한국어를 배워볼게요. Сейчас у нас новости, конечно, связанные с Кореей и Россией. 러시아 내 최대 여행 가이드북 시리즈인 오렌지 가이드북 지필진이 4월 4일부터 17일까지 한국을 방문해 다양한 한국의 관광 명소를 취재했습니다. С 4 апреля по 17 включительно на территории Кореи пребывали с визитом авторы одного из самых популярных путеводителей, оранжевый путеводитель российский. Они пребывали в Корее с визитом и посещали всякие разные достопримечательности корейские. 러시아인들에게 한국 관광에 대한 관심과 인지도를 확대하기 위해서입니다. Они подтвердили тот факт, что среди российских туристов растет интерес к Южной Корее. 이들은 서울의 경복궁, 북촌 한옥마을, 서울 N타워 등의 관광 명소를 비롯해 부산 해운대, 인천, 한려해상국립공원과 제주도의 성산 일출봉, 해녀박물관, 성읍민속마을, 섭지코지와 2018 평창 동계올림픽 개최지인 강원도 평창과 강릉 등의 관광 명소를 답사했습니다. Они побывали во многих достопримечательностях Южной Кореи, не только в Сеуле, но в Сеуле все знают, да, дворец Кёмбукун, Сеульская телебашня, они, конечно, посетили эти места, но также съездили в другие города Кореи, в Пусан, на остров Чеджу, вплоть до Олимпийской деревни в Пхенчхане, где будут проходить, соответственно, вот Олимпийские игры в 2018 году. 인천도 방문했어요. И в Инчон, да, конечно же, они съездили. 작년에 한국을 방문한 러시아인은 23만 명으로 2015년과 비교해 24.4%나 증가했습니다. В прошлом году в общей сложности Южную Корею посетили около 230 тысяч российских туристов, что в сравнении с 2015 годом больше, да, количество на 24,5%. 한편 오렌지북 시리즈는 러시아인들을 위한 해외 여행 바이블로 불리는 인기 가이드북입니다. Оранжевый путеводитель, как известно, считается, так скажем, библией российских туристов и очень популярен в России. 한국 편은 이번이 처음이고 금년 10월경에 발간될 예정입니다. Выпуск этой книги о Южной Корее будет впервые, и планируется его выход на октябрь этого года. 참 반가운 소식이죠? 그렇죠. 네, 오렌지 가이드북 본 적 있어요? 사실은 없어요. 사실 없군요. 근데 이게 러시아인들 사이에서는 네. 해외여행 갈 때 가이드북 필요하잖아요. 네. 네. 그런 제가 책인가 가이드북은 봐요. 안 쓰는 거라서 그렇군요. 그래요. 한국 편은 이번에 처음 만들어진다고 하네요. 오, 대단해요. 네. 그리고 무엇보다도 작년에 한국을 방문한 러시아 사람들이 23만 명이었는데 이게 그 전에 그러니까 2015년하고 비교해서 무려 25% 가까이 증가를 했다고 하는군요. Очень, на самом деле, интересно тот факт, что за один всего лишь год, да, количество туристов выросло настолько, российских именно туристов. 시사 상식 중에 나온 단어들 살펴볼게요. Давайте посмотрим, какие слова были в этой статье интересные. 최대, 최대, максимальный, самый большой. максимум?
네. 영어로 비슷하네요. 비슷해요. maximum. 네. 예. 여행, Pутешествие, 지필진, автор, 명소, достопримечательности, 관심, интерес, 인지도, какое-то принять, да, подтверждение чего-то, 확대, увеличение, 답사, исследование, 증가, рост, 발간. публикация. 한국에 대한 러시아의 가이드북이 발간될 예정이라니 참 좋습니다. Очень приятно то, что наконец-то среди российских путеводителей, да, появится выпуск о Корее. 한국과 러시아의 관광 교류가 더 활발해지기를 바랍니다. Естественно, надеемся на более, так скажем, стремительный рост туристов из России. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами снова Корос FM, мы говорим о Корее и России. CIS 청취자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Пришло время поговорить о новостях с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력 향상과 함께 한반도 현안, 즉 남북 관계에 대한 시사상식도 키워나가시기 바랍니다. Как всегда в этой части нашей передачи мы стараемся, да, улучшить свои слушательные навыки, а также узнать побольше, да, о том, что же происходит на Корейском полуострове. 지난 4월 6일과 7일 개최된 미중 정상회담에서 양국 정상은 북핵 문제 해결에 대해 심도 깊게 논의했습니다. 6 и 7 апреля этого года состоялся американско-китайский саммит, на котором активно обсуждались пути решения северно-корейской проблемы. 이후 미국이 북한에 대한 군사적 압박을 강화하고 있습니다. После чего США со своей стороны продолжила усиливать военное, так скажем, давление на Северную Корею. 미국은 정상회담 기간 중 보란 듯이 시리아와 아프간에 폭격을 가했습니다. Даже во время прохождения этого саммита не останавливались военные действия американские в Сирии и Афганистане. 이는 북한에게도 군사적 행동을 취할 수 있다는 경고로 풀이됩니다. Соответственно, таким же образом Америка предупредила Северную Корею о том, что военные действия, подобные тем, могут и на них обрушиться. 실제로 4월 16일 한국을 방문한 마이크 펜스 미국 부통령이 시리아와 아프간 공격을 거론하며 북한은 트럼프 대통령의 의지와 미군의 힘을 시험하지 말라고 언급한 데서도 알 수 있습니다. Во время визита вице-президента Америки в Южную Корею, этот вице-президент, так скажем, он вспоминал, да, вот о действиях военных, которые проводятся в Сирии и Афганистане, и говорил о том, что Северной Корее лучше не испытывать на себе силу американской армии. 그러나 북한은 강경 대응 입장을 고수하고 있습니다. Между тем, все равно Северная Корея продолжает придерживаться своей позиции противостояния Америке. 4월 15일 김일성 생일 행사에서 신형 대륙간 탄도미사일을 공개하고 4월 16일에는 함경남도 신포에서 탄도미사일을 시험 발사했지만 실패했습니다. На мероприятиях по поводу дня рождения Ким Ир Сена 15 апреля была представлена новая баллистическая ракета дальнего действия, и на следующий же день, 16 апреля, эта ракета была запущена. Запуск этот не увенчался успехом. 나아가 김인용 유엔 주재 북한 차석 대사는 4월 17일 유엔 본부에서 기자회견을 갖고 북한은 미국의 어떤 전쟁 형태에도 대응할 준비가 돼 있으며 미사일 또는 핵 공격에 똑같이 대응하겠다며 미국의 압박에 굴하지 않겠다는 뜻을 밝혔습니다. После чего 17 апреля на встрече Совета ООН представитель Южной Кореи в ООН сказал, что Северная Корея к военным действиям со стороны Америки готова и будет на них, соответственно, отвечать. 이처럼 한반도의 긴장감이 고조되는 가운데 이제 국제사회 이목은 중국에 집중되고 있습니다. По мере того, как усиливается напряжение на Корейском полуострове, сейчас все мировое сообщество пристально смотрит на реакцию Китая. 중국만이 평화적 방법으로 북핵 문제를 해결하고 미북 대치 상황을 종결시킬 수 있다는 주장이 힘을 얻고 있습니다. Бытует такое мнение, что только Китай способен мирным способом как-то разрешить вот этот вот нарастающий конфликт США и Северной Кореи. 실제로 중국도
북한을 압박하는 조치를 취하기 시작한 것으로 보입니다. Китай со своей стороны тоже начинает санкционно давить на Северную Корею. 4월 10일 로이터 통신에 따르면 중국 당국이 자국 무역회사들에게 북한으로부터 수입한 석탄 200만 톤을 반환할 것을 지시했다고 합니다. Как сообщает агентство Reuters, Китай остановил закупку угля в Северной Корее, и недавно 2 миллиона тонн уже закупленного угля были возвращены, а точнее будут возвращены в Северную Корею. 북한의 대중무역에서 석탄 수출이 40%를 차지한다는 점을 감안하면 석탄 반환 조치는 중국이 북한을 향해 6차 핵실험과 대륙간 탄도미사일 시험 발사를 자제하라는 경고 메시지를 보낸 것으로 해석될 수 있습니다. Экспорт угля в Китай составляет 40% дохода, так скажем, от экспорта в Северной Корее. И, соответственно, вот такое вот решение со стороны Китая — это своего рода предупреждение Северной Кореи после 6-го ядерного испытания, да, и запуска баллистической ракеты. 중국은 나아가 4월 17일부터 중국 국제항공의 베이징 평양 노선의 운항을 중단했습니다. Также был закрыт маршрут Пекин-Пхёнян китайских авиалиний совсем недавно. 이는 중국과 북한의 인적 교류를 제한해서 북한을 압박하려는 의도로 풀이됩니다. Соответственно, уменьшается количество взаимодействия между Северной Кореей и Китаем, что своего рода расценивается как давление со стороны Китая на Северную Корею. 이처럼 미국과 중국을 중심으로 북한에 대한 압박이 강화되는 상황에서 유독 러시아만이 북한과의 경제 협력 관계를 유지하고 있어 국제사회로부터 대북 제재의 실효성을 떨어뜨릴 수 있다는 우려를 자아내고 있습니다. Таким образом, со стороны Америки и Китая продолжается экономическое и военное давление на Северную Корею. Между тем, только Россия пока продолжает сохранять экономические связи с Северной Кореей, что на фоне санкций со стороны мирового сообщества может, так скажем, ослабить эффект от этих санкций. Ну, так считается. 우선 5월부터 북한의 화물 여객선인 만경봉호가 러시아 블라디보스토크와 북한 나진 선봉지구를 월 6회 정기 운항할 예정이라고 합니다. С мая этого года между Северной Кореей и Россией, между Пхеньяном и Владивостоком начнет курсировать пассажирский лайнер 6 раз в месяц примерно. Он будет проходить. 만경봉호는 원래 일본 항로에 투입됐지만 2006년 북한의 1차 핵실험으로 일본 입항이 금지됐으며 최근 수년간 사실상 방치 상태에 있었다고 합니다. Этот лайнер изначально должен был курсировать между Северной Кореей и Японией, но после ядерных испытаний Северной Кореи Япония закрыла въезд для этого лайнера в свои воды, и несколько лет он просто находился в бездействии. 만경봉호는 5월 8일 북한 나진항을 출발해 5월 9일 블라디보스토크 항구에 도착할 예정으로 첫 운항편엔 블라디보스토크 현지에서 열리는 제2차 세계대전 승전 기념행사를 참관하는 북한 주민이나 중국인 관광객 등이 탑승할 것으로 알려졌습니다. Первый рейс, так скажем, этого лайнера пройдет 8 мая. Из Пхеньяна отправится этот корабль во Владивосток. Прибудет он туда 9 мая. Это будет своего рода мероприятие, приуроченное к годовщине Второй мировой войны, на котором, соответственно, в котором могут поучаствовать северные корейцы, китайцы и также другие туристы. 한편 러시아 정부는 8월 1일부터 블라디보스톡을 통해 입국하는 북한과 17개 나라 국민들이 인터넷에 신상 정보를 기재하면 30일간 사용 가능한 전자 비자를 발급할 계획입니다. Также с 1 августа этого года все граждане Северной Кореи, которые прибывают в Россию через Владивосток, а также еще граждане 17 разных стран, смогут находиться в течение 30 дней на территории России по электронной визе, которую будут получать через интернет. 러시아 언론들은 이를 사실상의 비자 면제 조치라고 보도했습니다. Как сообщают российские СМИ, это такого своего рода упрощение визового режима. 북한은 작년부터 러시아 측에 무비자 제도를 도입하자고 제안해 왔는데요. 북한은 외화 벌이를 위해 노동자를 대규모로 러시아에 송출하고 있으며
보다 많은 인력을 보내기 위해 무비자 협정을 희망하고 있습니다. После того, как выяснилось, что много северокорейских работников, так скажем, высылаются в Россию, да, чтобы еще больше наемных рабочих можно было выслать в Россию, Северная Корея настаивает на том, чтобы ввели безвизовый режим. 알렉산드르 마체고라 주 북 러시아 대사는 최근 인터뷰에서 러시아 내 북한 노동자 수가 약 3만 2천 명이라고 밝힌 바 있습니다. Сообщается о том, что сейчас на данный момент на территории Российской Федерации работает около 32 тысяч наемных рабочих из Северной Кореи. 그러나 이들 노동자들은 인권 사각지대에서 척박한 삶을 살고 있다고 합니다. Однако условия жизни и работы их, конечно, райскими назвать очень сложно. 4월 1일 일본 도쿄에서 개최된 러시아 극동지역 북한 파견 노동자에 관한 워크숍에서 참석자들은 러시아 내 북한 노동자들이 집단 생활과 엄격한 통제 속에서 장시간 노동과 과도한 상납금 부담에 시달린다고 합니다. На прошедшем недавно воркшопе в Японии работники, так скажем, которые побывали на работах в России, жаловались о том, что живут в очень плохих условиях под постоянным контролем, постоянно приходится им давать кому-то взятки, и в целом жизнь их приравнивается к рабской. 북한 노동자들에게는 외부인과의 접촉이 철저히 제한되고 또 스마트폰이나 인터넷 접속 등도 금지되어 있습니다. Им запрещено контактировать с кем-либо извне, а также пользоваться смартфонами или интернетом. 또한 2, 3개월 이상 상납금을 내지 못하면 강제 귀국당할 수 있기 때문에 북한 노동자들은 몸이 아파도 노동 현장을 떠날 수 없는 처지라고 합니다. Они должны давать постоянно взятки кто-то каким-то своим вышестоящим, и если в течение 2-3 месяцев они не могут оплачивать, так скажем, свое пребывание в России, им грозят отсылать их обратно в Северную Корею. 이와 함께 노동자들은 공사장 주변 비위생적인 환경에서 생활하며 안전 규정도 허술해서 사망사고가 빈번히 일어나고 있다고 합니다. Даже если они болеют, они все равно не могут не выйти на работу, то есть они живут в постоянных условиях какой-то нулевой вообще гигиены, в очень опасных условиях работают, и часто происходят, так скажем, несчастные случаи с летальным исходом на месте работы. 한 가지 흥미로운 점은 사할린 지역의 북한 노동자들은 집단 노동이 아닌 개별적으로 집 수리 등 소규모 일감을 따내 돈을 버는 청부 노동을 하는 경우가 많다고 합니다. Интересно, однако, что северокорейские рабочие, которые проживают на Сахалине, они не таким образом работают. Они работают в малых группах по контрактам на ремонтах каких-то домов, на ремонтах зданий. 일한 만큼 수입을 올리는 자본주의 방식이 이들 삶에도 들어온 셈입니다. Они как раз получают зарплату, которую они оставляют себе. 이들은 러시아 내 타 지역 북한 근로자보다 수입도 높고 통제도 비교적 덜 받고 있어서 한국 드라마나 영화 CD도 시청할 수 있다고 합니다. Они, по сравнению со всеми остальными северокорейскими рабочими, которые находятся на территории Российской Федерации, получают довольно неплохую зарплату, контроль над ними, скажем так, ослаблен, и они даже могут смотреть корейские дорамы и слушать музыку. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все. 한반도 뉴스를 듣고 북한 주민들의 열악한 인권 현실에 대한 안타까움 등 북한에 대한 여러분들의 느낌이나 소감, 기타 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주십시오. Оставляйте после прослушивания этой части нашей передачи свои мнения, свои комментарии, свои эмоции какие-то высказывайте в комментариях на наших страничках в Фейсбуке и в Ютубе. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해 한국 아이돌 가수들의 최신 K-POP CD 등 푸짐한 선물을 보내드리겠습니다. Авторы лучших комментариев получат от нас своеобразные разные призы, включая последние диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기였습니다. С вами был Корус ФМ из Сеула. Спасибо, что слушали нас.
저희 코러스 FM의 VK나 페이스북에도 좋아요, 공유, 청취 소감, 댓글 부탁드립니다. Обязательно заходите на наши странички ВКонтакте и Фейсбуке, ставьте лайки, передавайте друзьям и оставляйте комментарии. 또 유튜브에 구독 신청도 해주세요. Обязательно подписывайтесь на наш канал в YouTube. 그리고 주변에 한국과 한국어 그리고 K-팝에 관심 있는 분들 계시면 많이 소개해 주시기 바랍니다. Если среди ваших близких есть люди, интересующиеся Кореей, кей-попом и также изучающие корейский язык, обязательно рекомендуйте нашу передачу. 여러분의 작은 관심과 사랑이 저희에게는 큰 도움과 힘이 됩니다. Нам важен даже ваш самый маленький интерес. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами был МС «Всея Корея» Вон Кей-бом. 올리 씨 수고 많으셨습니다. 수고하셨습니다. 애청자 여러분 안녕히 계세요. Да, всем спасибо, что слушали нас. Будьте здоровы и счастливы.